Любімо їх. Дайте авторі п'ять хвилин. Відчуйте себе справжніми киянами. І скажемо один одному щиро. Та й п'ять. Дайте мені Мітройку бистрих коквіхрь коней. Це було вінцем бажань Гоголівського персонажа Попріщина. Князь Володимир, хреститель Русі, йшов за античними взірцями і оптимальною запряжкою вважав квадригу, септо четвірку коней. Варварські князі та конунги на зразок Вальдамара Володимира пересувалися здебільшого верхів, але квадригу четвірку вважали чимось на зразок 600-го Мерседеса. Нежива, а бронзова квадрига як символ держави була найбільш бажаним трофеєм під час набігів на культурний південь. По тому квадриги ставили перед найбільш вшанованими будівлями в столицях. Мода тисячу років тому об'єднувала держави так само, як і зараз. я посетила собор Сан-Марко. Я когда зашла внутрь, именно внутри этого собора, я поняла, насколько глубоко он похож на Софию. То есть это просто совершенно два одинаковых сооружения внутренние по духу. Это совершенно византийская вещь. И причем ценность его в том, что он более сохранился внутри, чем София. И такие вещи, как вот мозаичные полы. Об этом известно, что они были в Софии. Э -э та же самая Мария Ранта, ее внешний вид совершенно идентичен нашей Ранте. Э -э раз -раз -раз Размещение святых, ну, сама пространственная структура храма, э -э даже размер смальты. Когда я увидела этот размер смальты, это совершенно очевидно, что это родственники, то есть братья эти два собора. Вот по одной этой смальте можно сразу э, увидеть всю э, православную византичность э, собора Святого Марка. Собор сан марка украшен квадригой лошадей, она, правда, там появилась позже, то есть уже после падения Константинополя, была привезена и поставлена, водружена на центральный фасад э, главного храма Венеции. Общеизвестен такой факт, что князь Владимир после того, как принял крещение в Херсонесе, привез, кроме прочих военных и каких-то христианских трофеев, привез в Киев квадригу лошадей, которая стояла во дворе десятильной церкви. То есть так свидетельствует летопись. Я думаю, что если спустя 200 лет в соборе Святого Марка, было предложено или использован прием украшения главного храма по, над центральным входом квадригой лошадей, то, может быть, этот прием существовал и раньше, как более древний, то есть шел еще от языческих храмов Аполлона или каких-то более древних святилищ, когда просто портик главного храма украшался квадригой. Это же был уже веками наработан еще с Древнего Рима и Греции прием. Вполне возможно, что десятинная церковь над главным входом была украшена этой квадрикой, или, по крайней мере, собирались это сделать. А потом, что было: металлолом, монгольская переплавка? Ну, кто его знает. Во-первых, если идти дальше, ну, конечно, могли ее просто разбить и выбросить. Тем более, что время было жестокое, неизвестно, как с этим распорядились татаро-монгольские завоеватели. Вполне возможно, что она была возвращена в Константинополь, а оттуда снова попала в Венецию. Может быть, те кони, которые стоят на Сан-Марко, это и есть софийские, кирсонесские, они же византийские. Кто знает, судьба исторических памятников всегда очень сложная, загадочная и неординарная. Не Тож не виключено, що перед собором Сан Марко стоїть саме наша київська, а, пробачте, херсонецька четвірка бронзових коней. Хоча дехто з Подолян стверджує, що нібито на власні очі бачив у 70-ті роки після зсуву бронзове копито, яке стирчало зі схилу старокиївської гори нижче історичного музею. Копаймо люди добрі, копаймо в кожному порядному селі зарито золоту бабу або карету. Київ все ж таки чимось є великим селом. Херсонеська квадрига ничем не гірша за скарби, що названы вище.